Не мешайте мне, я читаю Ромео и Не мы Так, все, успокоились. Стоп, а где Клэр? А, да, вырвите мне, пожалуйста, из О, Господи. Так, а что там по поводу супа с глазами? Да, да, еще минуточку, и все будет готово. Так, Фиона, скоро у тетечки Белл. Не надо больше слов, я и так все поняла. У меня изо рта полетела самая любимая О, господи, я нет. Я надеюсь, она не укусит меня, как в прошлый раз. А -а -а. Так, так, все, успокоились. Э, так, передвинь, пожалуйста, стул, потому что он стоит вообще не по всем законам фэншуя. Мисс Пейли, с вашими законами не надо не за стол. Так, все, успокоились. Садимся, садимся. Все, начинаем наш ужин. О, господи! Я видел будущее. К нам придут они... На самом деле, это уже давно забытая всеми история. Как вы уже все поняли, мы дом странных детей. Я, та самая мисс Берни, которая заботится о всех этих детях. Мы все настолько разные. Но наш дом строился веками. Еще 40 лет назад в нашем доме жил мальчик. Он был темнокожим. И его ущемляли все. Но когда он вырос, он понял, что надо всем мстить. Он создал свою лабораторию. Глаза. не превратил всех птиц в, ужасающие, в ужас... ужасающих монстров. Теперь на Хэллоуин они приезжают именно сюда и выкалывают глаза у таких, как мы. И говорят, что съедая наши глаза, они превращаются в обычных людей. И так, и так им, им легче нас уничтожать. Мы живем все в петле. И каждое наше действие повторяется каждый день. Мы живем уже больше тысячи веков, но все же мы остаемся такими же молодыми. И так повторяется все время. Они хотят прийти и уничтожить нас всех. И так мы все умрем. Правильно.